И снова здравствуйте! Сегодня у нас Соната 2.0. Опа, G4 КД, пробег 175 тысяч километров. Как вы все прекрасно слышите, стучит задиры. Естественно, по цилиндрам пошли, поршня брякают. От этого стук. Многие люди начинают путаться, когда слышат этот звук. Меняют ГРМ, меняют муфты, но ничего не проходит. Ребята, у кого такой звук появился, есть сомнения, загляните эндоскопом в цилиндре, сразу все станет понятно. Не нужно тратить лишние деньги, потому как это будет бесполезно. В данном случае клиент заменил ГРМ, но еще заменил он давным-давно, говорит, зашелестела цепь на 110 тысячах. Хотя это тоже для меня это странно, он сказал, что в принципе ГРМ был не вытянут, просто натяжитель не держал. Ну, возможно, то есть пружинка внутри в натяжителе сломалась и просто-напросто цепь играла, вот это возможно. Но, говорит, сама цепь была не вытянута. Ну, в общем-то, на 110 заменили цепь, сейчас здесь стоят новые башмаки, ГРМ весь. Посмотрим, в каком он состоянии, что за фирма там стоит. Оценим все навесное. По навесному он сказал, тоже ролики все менялись, тоже посмотрим, в каком они состоянии. Ну, в принципе, все. Давайте будем приступать к разборке и показывать все поэтапно вам. Все запчасти подряд мы не меняем, ребят, еще раз говорю, мы только приговариваем то, что необходимо. Заводская деталь, она все-таки, если насос он в идеальном состоянии, не надо, конечно же, его трогать, пусть он стоит там. Распредвалы то же самое, там муфты то же самое, все нужно дефектовать и менять только то, что необходимо. Давайте будем приступать к разбору. Разбираем автомобиль, защелки все целые остались, кроме одной, которая фишка верхнего кислородного рассохлась. Ну, обратно на хомут посадим, ничего страшного. Остальное все везде цело, шланги целые. По навесному вопросов к ремню кроликов нет. Только обгонная муфта не работает на генераторе. Она под замену идет. Помпа не шумит, не бежит. Далее. ГРМ клиент говорил, что менял, башмаки, сама цепь, но натяжитель у нас вышел больше, чем наполовину, и при этом еще не до конца натянуто. Поэтому, ну, конечно, тут комплект цепи будем менять. Хотя вроде бы клеймо имеется, прошла она не так много, но факт. То, что натяжитель вышел очень много, уже прилично. Герметик, кстати, был не очень хороший использован. При переклейке крышки этот силикон, он везде отпадывает. Я сейчас не знаю, посмотрим, что там у нас с маслонасосом. Засосал, не засосал, вот это вот куски герметика, вот этого вот вонючего силиконового. Это уже будет видно дальше. Сейчас убираем ГРМ, убираем распредвалы, достаем ГБЦ, смотрим на цилиндры. Работаем дальше. ГБЦ снято у нас. Так, по цилиндрам. Больше всего у нас третий пострадал. Ну, звук слышно было прекрасно хорошо, то есть стук был довольно-таки серьезный. Ну, расточка должна выйти. Сейчас, естественно, более внимательно посмотрим, когда снимем блок, разберем его. Осталось у нас два болта и достаем, разбираем. Так. Распредвалы маленько потертые, но незначительно. Там ничего криминального ни на головке, ни на распредвалах нет. Рассухарим, естественно, головку посмотрим. Но, скорее всего, такой пробег, там будет полный кап ремонт. Так. Какие еще нюансы? Да, в принципе, больше нюансов здесь никаких, слава богу, не вылезло. Давайте будем доставать блоки, разбирать его. Мотор полностью разобрали. Так, давайте начнем с блока. Первый, второй, третий, четвертый. Вот он у нас больше всего третий. Даже на бок начало уходить все это дело. Ну, задиры, я бы не сказал, что сильно они большие. Должна расточка выйти 0,5, дай бог. Естественно, все это дело будет только в станке видно, но предварительно она выходит. Далее плоскость делаем. Вот эта сторона провалена маленько и вот эта сторона маленько провалена, поэтому фрезеровку обязательно делаем. Сейчас майку усунем, еще раз посмотрим. По наружу маленько щеткой прошлись, чтобы все это в автомате вымылось, но потом все-таки придется вручную домывать. Далее колено у нас полностью в размере, зеркало идеальное, к нему вопросов не имеется. Вкладышем то же самое, вопросов не имеется, ребят. Так, это у нас третий, вот он. Самый на бок видно, да, что пошел задир, уже перекладка. Кольца, ну не сказать, что забитые, но уже подуставшие. По вкладышам, говорю, вопросов не имеется. Это у нас четвертый. Здесь колечки уже себя гораздо хуже чувствуют. Вот в таком вот они состоянии. Видно, да? Никакого просвета нет. Вкладышем тоже вопросов не имеется.
Слава богу, вот этот герметик, которым мазали переднюю крышку, не попал в маслоприемник. Так, это у нас второй. Так как выглядит, первый остался. Масло использовалось в автомобиле Shell, клиент сказал с самого начала и по сей день. Вот так вот выглядит Shell. Но опять-таки я сомневаюсь 100%, что это был Shell, потому как сейчас он ушел с России и скорее всего это просто-напросто подделка. Как обычно горела поршневая в районе колец, нагара очень много. Коренных вкладышей тоже вопросов никаких не имеется, поэтому, скажем так, это все дело обойдется легким трудом и не совсем затратно. ГРМ под замену, хотя он менялся, сами видели, насос живой, разобрали, посмотрели, маслоприемник тоже ничего не попало, вот этот герметик, слава богу. Вкладыши живые, распредвалы живые, это самое главное, коленвал живой. Самые дорогие детали в порядке. Сейчас рассухарим головку, но такой пробег там 99%, что полностью надо будет шарошить, фаски снимать, после этого только притирать. Просто так притиркой дело там не обойдется. И составим список работ, список запчастей, отправим клиенту на согласование и будем приступать к ремонту данного двигателя. Снова всем привет! Ребят, сегодня пришло время собирать у нас Sonata G4 KD. Все готово к сборке. Блок у нас отмыт, все везде чистенько, все везде хорошо. Расточено, свежий хом. После мойки еще раз посмотрели плоскость, фрезеровку сделали. В данном случае форсунки будут стоять у нас, которые распыляют на стенку цилиндров, выпускную сторону. Что еще? Ну, конечно, грязноват был мотор, особенно с той стороны. Все это дело было залеплено грязью, шоркали вручную. Если в автомат мойку просто это положить, то отмоется только вот эта вот грязь, абразин, а по наружу, если железной щеткой это все дело не пошоркать, ничего не отойдет. Поэтому сначала щеткой сдуваем, потом в автомат, потом еще раз достаем, химия, все это дело прорабатываем, еще раз в автомат. После этого получается такой вот блок у нас. Бугеля отмыли, сейчас будем поршневую, шатуны выпрессовывать тоже в моечку и быстренько положим, сполоснем, чтобы они были белые, будем перепрессовывать. Здесь они садятся на горячую шейку шатуна. Ребят, еще раз говорю, не перегревайте, палец может выпасть. Коленвал, химия мы не моем, только спиртовыми очистителями. Хорошо промываем, продуваем, чтобы не было ни пылинки, ни соринки. Ну и в принципе будем заниматься укладкой колена и запрессовкой поршневой. Поршня у нас стейкинг, по поршням у нас 4-5 соток зазор, в кольцах 2,5-3 зазор обязательно нужно промерять. Используем НПР. Если зазора там не будет, там, допустим, 1,5 десятки будет, да, при хорошем нагреве у вас в круг цилиндр задерет. Чтобы такого не было, надо обязательно перед установкой все это дело промерять. И не путайте, скажем так, направление вверх-вниз у колец, там все помечено. Некоторые разбирали моторы, умудрялись путать. Ну, короче, вверх ногами ставят просто-напросто кольца. И такие случаи бывают. За все время уже что только не повидаешь. Вот такие вот дела. Так, ну, в принципе, ничего нового. Давайте будем приступать к оживлению очередного корейца. Собираем его и показываем вам уже результат собранного блока. Блок у нас полностью собран и готов к дальнейшей установке. Ребят, проворачивается все рукой, нигде ничего не зажимает, все замечательно. Также залили масло в маслоприемник масляного насоса, покрутили, то есть давление пойдет через пару секунд, лампочка уже погаснет. Самое главное, все хорошо. Так, кто-то хотел посмотреть, как у нас выглядит 4-5 соток. Ну, ребят, это плохо видно, кольца новые, то есть жесткие, как бы изначально это не разглядеть. Сальник коренной, естественно, новый. Сейчас ставим пластину для автомата и будем монтировать все это дело на автомобиль по кольцам. Подгонять ничего не пришлось. Все замечательно, все хорошо. Нюансов тоже никаких не было в данном случае. Все хорошо, благополучно собралось. Шатуны аккуратненько перепрессовали на поршня. Ну, как-то так. Давайте будем приступать к монтажу блока на автомобиль и уже покажем вам головку. Блок установили на автомобиль. Помпа стоит, датчик колена стоит, защитный кожух установили. Все это дело подготовили к установке ГБЦ. Первый, четвертый выведен вверх. Поверхность полностью обезжирили. Ребят, под капотку тоже маленько продули, чтобы все это дело не летело сюда. Правую сторону, где проводка, естественно, накрыли, чтобы туда вода не попадала. Не дай бог, потом эти ошибки нам ни к чему. Так, ребят, помните, здесь все было в масле. Имеется в виду по мотору, по коробке. Здесь как могли все это тоже промыли, отмыли. Помпа была вся как кусок грязи. Тоже все это отшоркали, помыли. В общем-то, готово. Далее, головка у нас полностью делалась, раковины были приличные на выпускных клапанах. Все это убрали, претензий теперь нету. Сальники заменили,
Зазоры подровняли, 0,3 выпуск, 0,2 впуск. В данном случае они подсели не сильно. До этого был у нас что там, Kia Rio, там прямо 2-2,5 десятки подсели. То есть из-за плохого бензина автомобиль был на бензине, не на газу, но при этом клапана просели. То есть не очень хорошее топливо заливали. Так, головка сама по себе ровная, поэтому ничего не фрезеровали. Старую прокладку полностью убрали. Все это дело обезжирили. Сейчас слабые места промажем герметиком прокладку. Вот эти вот постоянно сифонят. Видно здесь то же самое, да? Будем промазывать и, в принципе, устанавливать на место. Болты мобиловской смазкой, чтобы все хорошо это дело протянулось. Можно не мазать, но они начинают хрустеть, не дотягивают. И, как правило, начинает бежать прокладка. И либо к ногам на моторах, когда тонкие головочные болты стоят, их просто-напросто обламывают в блоки. Потом, естественно, все это дело разбирать и высверливать. Тоже не очень хорошая процедура. Обезжириваем обычным растворителем. Герметик у нас Filter Rinse. Ну, в принципе, все. Давайте будем приступать к монтажу головки. Пока протягиваем головку, корпус термостата ставим, стартер. Ну, в принципе, работа есть. Приступаем. ГБЦ у нас протянуто, по правой стороне по максимуму собрали, установили распредвалы, еще раз пробежались по зазорам клапанов, все в идеале, 3 десятки выпуск, 2 десятки впуск, все хорошо, каналы тоже обязательно все это дело хорошо промыли, прочистили. ГРМ, напоминаю, у нас комплект сейчас новый стоит, естественно оригинал, естественно клеймо, везде все имеется. Башмаки, натяжитель, все везде натянуто, все везде по меткам, хорошо. После того, как установили цепь, обязательно маслицем здесь смазали и тот башмак, чтобы первую секунду он на сухую не вращался, не тер пластиковые башмаки, а по маслу именно все это дело происходило. Обезжирили, стыки промазали герметиком хорошо, чтобы все везде было чистенько, самое главное. Также у нас передняя крышка была обезжирена, сальник коренной заменили, намазали герметиком, сейчас устанавливаем ее, клапанную крышку и в принципе осталось не так уж много навесной час, я думаю, полтора машину будем запускать. Продолжаем сборку автомобиля. Хотел показать же вам еще сальники. Забыл. Сальники клапанов здесь стояли серые, то есть старого образца, дубовые, вообще не проминаются. Все это дело. Сейчас стоят красные. И со стороны впуска, и со стороны выпуска они были примерно в одном состоянии. То есть обычно на впуске помягче, а здесь нет. То же самое все это дело происходило. Как-то так. Давайте будем продолжать сборку. Автомобиль мы полностью собрали, все готово к первому запуску. Масло, антифриз залили. Изначально, хоть и горловина здесь находится, но перегибы, как показывает практика, лучше, конечно, сначала залить верхний патрубок, литра 3,5, надеть его, остатки уже сюда заливать, чтобы минимизировать воздушную пробку. Также старый полностью убрали, там очень грязный был антифриз, новый залили больше уровня, прокачает дроссель, почистили, помыли. Теперь он чистенький, как новый. По навесному, как я говорю, вопросов не было, клиент менял. 3 ролика, ремень, только заменили обгонную муфту, она была заклинившая. Ну, то есть клиент тоже подтвердил, что посторонние звуки она доносилась. Когда мотор хорошо нагреется, когда включаешь нагрузку, там печку, кондиционер и так далее, он начинает присвистывать, поскрипывать из-за обгонной муфты. Заменили, поставили новую. Ремонт вышел в районе 110, наверное, тысяч, 100, 110, 110, скорее всего, что-то точно уже не помню. Ну, естественно, клиент знает. Полностью под ключ за все про все, за все работы, за все расточки, материалы и так далее. Ребят, все как обычно, обкатка 3000, не более 3000 оборотов, 200-500 километров по рейду. Надо будет масло с масляным фильтром заменить. Автомобиль у нас со Свердловской области, поэтому я думаю, как раз до дома доедут и надо будет сменить масло, масляный фильтр и потом его раз в 7000 менять. По поводу масел, ну не знаю, клиент говорит, заливали Shell всю жизнь, ну в данное время Shell ушел с России, поэтому откуда его сейчас везут, скорее всего, с Казахстана. Казахстан мне доверия, если честно, в плане масел не внушает. Очень много подделок. Что не автомобиль с Казахстана приезжает на ремонт, то разбираешь, там какой-то гуталин. Поэтому главное, по допускам соблюдайте. Опять B5, в данном случае не гуще 5.30, 5.20, 5.30 лето, 0.20, 0.30 зима. Кто-то 0.20, 0.30 круглый год заливает, как бы и проблем вообще горя не знает. Если на автомобиле не гонять, как на Формуле 1, то нулевка круглый год вполне себе. Эти моторы гораздо тише на нулевке работают. То есть эти вот муфты, они очень мягонько начинают работать. Чем гуще масло, тем жестче эти моторы работают. Ну, как-то так. Так, ну что, в принципе, всю информацию я сказал. Давайте будем пробовать первый запуск делать автомобиля. Так, ключ у нас на крыше. Раз.
Сейчас надо постелить. Так. Старт-стоп кнопка у нас. Парковка, климат off. Давление есть. Аккумулятор есть. Пробуем. Так, давление пошло. Работает ровно, работает тихо, без посторонних звуков, шумов и тому подобное. 175 тысяч пробег у нас. 2011 год. Так, ну что, сейчас будем прогревать до рабочей температуры. Ребят, прогазовывать. Смотреть, чтобы нигде ничего не капало, не бежало. После этого можно ставить защиту, если она одна стояла пластиковая. И автомобиль, в принципе, можно выдавать. Всю информацию сказал. Давайте послушаем снаружи и закончим на этом сегодня. Мягонько работает. Чисто, мягко. Как и должен КДшный мотор работать. Вообще идеально. Ну что, ребят, на этом мы заканчиваем серию. До новых встреч, до свидания. Обслуживайте свои автомобили вовремя, заливайте правильные масла, 95-й бензин, не больше 7000 ездите, и все у вас будет нормально. До новых встреч, до свидания.